верные собравшиеся сегодня. И в эти светлые пасхальные дни я, это для меня большая радость и большая честь совершить паломничество в, в один из самых знаменитых, известных монастырей в христианском мире. И один, и один из светильников православия в этом мире. Монастырь, самое имя которого Почаев ассоциируется с твердым стоянием в спасительной и святой православной вере. В эти дни, несмотря на давление со, со всех сторон, ваши братья и вся украинская православная церковь продолжают стоять в исповедании этой апостольской веры. я также хотел вас поблагодарить за прекрасное пение. Очень радостно слышать и пасхальные каноны, пасхальные стихиры на славянском, на церковном славянском. So Благодарю вас за молитвенное молитвенное предложение ваших музыкальных талантов. And

Uh, the, when uh, Bishop Lazarus opened this, uh, we served uh, the uh, When he was a deacon, they served the first service. Uh, uh, first service. Его глубина более 100 метров. 600, more, more 100 и, для, и для того, чтобы его очистить и туда опускаться, там очень высокое давление. Вы Вы можете... и считаем секунды. We, считаем we pour, секунды. Три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, Ну, попало, восемь, девять. <laughs>